кирпич надо будет на руба ставить, потому что так как мы ее подвинули, я возьму вот такой вот, и нам нужно его вот так вот будет поставить ориентировочно. Как раз он четко ложится, но он будет на весу, вот так, чтобы был зазор вот такой вот. Вот маленький зазор для теплового, зазора для нагревания чугунной топки, чтобы расширение шло и не лопало вокруг вот этой всей части. Так, в принципе, все. Задвижки вот работают. Все отлично. Вот. Что, приступаем к дальнейшей отделке. И здесь наруба, может быть, даже чуть-чуть выше будет еще там кусочек запилять, чтобы был вот этот вот зазор одинаковый с верхним. А там уже пойдет балка или что там.